Снова ты. Я предупредил, Троя. У тебя кишка тонка. Вот почему ты до сих пор не в 5-10. Сынок, да я тебя в асфальт закатаю. Погнали. Я знаю план, Херш. Позволь мне делать мою работу. Круто, друг! Продолжай! Друг, он разошелся не на шутку, слышишь? Он прет! Херш, я за рулем сижу, ты не забыл? Да, да, знаю. Но удержаться сложно, сам знаешь. Очень увлекает. Ты знаешь правила 5-10, дружок. Вали из города. Машина у тебя я забирать не буду. Алекс, собирай вещи. Ты едешь в Вегас. В отпуск, да? Опять мимо.
Нужно оказать услугу моему помощнику. Я не мальчик на побегушках, Зои. Это по работе. Он, скажем так, эксперт по снабжению. Доставит что угодно, куда угодно. Он нужен команде. У него есть имя? Амар, не упусти его. Он встретит тебя в Вегасе. Парень Зои? Ну, я бы не так это назвал. Думаю, ты Амар. Если уж Зои послала тебя, ты хорош. Мне нужно, чтобы ты выиграл гонку. Я поставил на кон кучу денег. Поможешь? Посмотрим, не ошиблась ли в тебе Зои. Зои сказала, для тебя это пустяки. Докажи, что она в тебе не ошиблась. Зоя про тебя не соврала. Ты живешь не ради репутации. Рядом. Посмотрим, не ошиблась ли в тебе Зои. Зои сказала, для тебя это пустяки. Докажи, что она в тебе не ошиблась. We'll be right back.
бы сгодился мне в команду. Я за. Милая Зои поручила мне проводить операции в Нью-Йорке. Что в Нью-Йорке? Увидишь. До встречи, Алекс.